переходим в положение ДЧ. Это положение у нас одно из самых начальных для растяжки. Имеет смысл чередовать ногу, с которой мы начинаем. То есть на одной тренировке можно с одной начинать, на другой с другой. Положение ДЧ, падающая вилка по-китайски. Значит, одна нога выпрямлена, вторая согнута и заведена стопа за таз. Корпус, исходное положение вертикально. Значит, тоже мы сейчас будем выполнять формы, сами положения, но в них вот эти методы, напоминаю, можно будет подключать по желанию. То есть первое положение, вот мы сели в ДЧ, корпус вертикальным. Если чувствуете, что вас сразу вот здесь уже заклинило, руками оперлись на землю и тоже пошевелили чуть-чуть, допустим, вот с помощью рук вы начинаете небольшую ротацию корпуса. Это один вариант. Второй вариант – круги. Какие-то вот такие, как мы и делали в самом начале, да, то есть по часовой стрелке, против часовой стрелки. Третий вариант – это вот эти вот нырки, ну, то есть волны с кругами по тигринам может быть. Вот такие. То есть это если вас заклинило. Если нет, пропускаем, идем сразу к первому положению. Первое положение стараемся захватить стопу одноименной рукой. Вторая – ладонь на колено. Ладонь на колено позволяет использовать рычаг, чтобы развернуть плечо. Смотрите, здесь перекрест нужно направить движение. Значит, перекрест в смысле, что, допустим, левое плечо к правому колену. Ну или какая-то у вас нога, может быть, у кого-то другая, поэтому говорю так вот. Перекрест. То есть мы не вот так наклоняемся, да, а мы как будто сначала хотим развернуться к ноге, ротация. Потом захватили и думаем о том, что мы пытаемся укусить носок ноги. То есть мы не наклоняемся сразу, а мы себя вытягиваем, чтобы спину растянуть. То есть мы не в наклон стараемся уйти, а наоборот даже немножко прогнуть можно спину. А тянемся именно вот как бы мысленно, зубами стремимся дотянуться до пальцев этой стопы. В этом положении можно остаться расслабленно, неподвижно, но при малейших ощущениях что-то начинаем шевелить. Сейчас уже сами движения, давайте я не буду вам каждый раз озвучивать, потому как вот варианты вы уже видели основные. Главный подход именно такой, нет резких движений, все производное от качания и кругов. Да. Больше. Или больше, или больше. 90 или больше. То есть начальный вариант 90, дальше постепенно, то есть там ДЧ может вот так выглядеть, то есть оно постепенно в шпагат уходит. Исходное положение 90 или чуть больше. Ну, а у кого не получается, значит меньше, чем 90. Артема посмотрел. Ну, я говорю, если не получается, значит вот как получается. Когда мы не наклоняемся, а тянемся. Те, где эти принципы. Это шевеление. Нет, то, что мы не наклоняемся, а именно вот... Это сразу несколько принципов. Это отвлечение внимания. Мы отвлекаем внимание на то, что мы тянем корпус, мы тянем сейчас рукой. Мы используем другие мышцы, по сути. То есть уже меняем это направление. И здесь, ну, как бы тут есть, понятие, 9 методов, это рабочий чисто арсенал, которым вы можете дополнительно себе облегчить жизнь. Сами по себе упражнения, они, конечно, еще глубже. Вот в частности здесь мы можем видеть такую штуку интересную, что, видимо, те, кто эти упражнения когда-то придумывали, обратили внимание на то, что растяжение ноги – это не изолированный процесс. Нога крепится. Допустим, есть такая мышца, как подвздошно-поясничная. Она от ноги крепится к пояснице, к поясничным позвонкам. То есть есть мышцы, которые соединяют, собственно, ногу с мышцами спины. И если у вас спина закрепощена, вы, получается, как бы стягиваетесь туда и дополнительно усложняете растяжение ноги. Если вы расслабляете спину, вы расслабляете потом и ногу. В данном случае мы как бы подводим к растяжению ноги от того, что сначала растягиваем спину. Вот этим движением мы растягиваем спину. Второе положение. Мы захватываем стопу двумя руками. И теперь по возможности, смотрите, как наклоняться вообще. Вот это сейчас принцип наклонов. Всех наклонов к ногам. Мы наклоняемся не так. Мы наклоняемся снизу вверх. То есть мы сначала как будто бы выталкиваем живот, ребрами стараемся первыми прижать. Потом нижними ребрами, потом средними, ну как бы верхними ребрами. По возможности последняя должна лечь голова. Если у вас получается, мы стараемся дотянуться подбородком. То есть не вот так наклоняемся, а вот так. То есть, если не получается, мы как бы по очереди сначала, если вы дотягиваетесь только лбом, допустим, вы дотянулись как-то вот так.
Через какое-то время переходите к носу. То есть от лба носиком пытаетесь дотянуться. Получается, начинаете к подбородку тянуться. То есть в идеале нужно растянуть именно вот снизу кверху. В таких положениях, где достаточно, можно сказать, ну как бы закрытая сама форма, мы руками достаточно плотно держимся, шевеления могут быть вообще очень малозаметными. То есть если вы чувствуете, что где-то что-то опять же зажато, пошевелили пальцами ноги, стопы, допустим. Немножечко покачали, чуть-чуть покачались там влево-вправо. Кстати, стопой вот сзади стоящей ноги тоже вполне возможно имеет смысл. Минута-полторы хорошо, 2 вообще замечательно, дальше по желанию. Ну, то есть я, например, до сих пор стараюсь лучше больше сделать разных форм, но 1,5-2 минуты каждую. То есть не обязательно много. Иногда стоит, конечно, пяток минут подержать, попробовать, как оно будет. Поднимаемся, ладошками отталкиваемся, выпрямляем корпус. То есть не мышцами спины, а именно с помощью рук. Дальше. Боковой наклон. Мы разворачиваемся плечом к ноге одноименной. Руками помогаем себе, повернулись. То есть оттолкнулись руками, чтобы разворот как-то сначала наметить. Рука идет в перекрест к колену, которое лежит на земле. Можно прям под бедро засунуть руку. То есть вытолкнуть как бы плечо. Полная техника выглядит так. Сейчас я покажу полный вариант, и потом парочку подсказок, у кого не пошло, скажем так. Смотрите. Полный вариант. И смотрим как бы больше в небо, а не в землю. Если не пошло, руку можно, которую вот я сейчас под колено засовывал, вытолкнуть перпендикулярно линии выпрямленной ноги. Это дополнительный такой хитрый рычаг. Смотрите, туда потянулись. Вот, если кто не видит с дальних там рядов, пожалуйста, встаньте, посмотрите. Ну, я посижу сейчас и подожду, как бы. Потому что сейчас в этот момент, если вы не увидите, потом повторять не буду. Это очень хитрая штука для боковых наклонов. То есть мы не сразу начинаем вот этот скрут и наклон, а делаем вот что. Рукой потянулись. Видите, куда наклон пошел? Всем видно? Теперь начинаем опускать руку. Просто вот как она опускается. И только потом начинаем вытягивать вот эту руку. Продолжая рукой, которая лежит сейчас на земле, еще дальше тянуться перпендикулярно линии прямой ноги. Вот так. Видите, что выходит? Тянемся, тянемся, тянемся. И уже когда вы легли, только тогда можно вернуть уже ногу на место, как бы там, где она должна быть. А можно и не возвращать, кстати. То есть здесь рычаг тоже сам по себе неплохой. Руку, простите. Да, простите, оговорился. Руку, конечно. Руку под ногу. То есть во многих формах есть альтернативные рычаги, которые можно использовать именно для того, чтобы эффект улучшился. Потому что наша задача же не просто красиво форму сделать, а именно получить то, что нам нужно. В данном случае развернуть именно плечо, чтобы оно именно как можно ближе легло к колену. Минутку подержали. Можно шевелиться, напоминаю. Метод с дыханием тоже здесь очень эффективен. То есть вы с выдохом чуть-чуть больше тянете, как бы растягиваете ногу. Выходим в исходное положение, опять же, обязательно руками. То есть, отталкиваясь ладошками, приподнимаем корпус до исходного положения. Следующая форма здесь — это держать небо. Взяли замочек, развернулись. Здесь, смотрите, такой нюанс. Легче развернуться вот так. А нам нужно развернуть центральную линию как можно ближе к носку выпрямленной ноги. Для этого мы не поднимаем сразу руки, а вот мы их отвели вот так. Получается как рычаг такой. Этим рычагом себя скрутили, а теперь только подняли. Тоже могут быть микродвижения, всякие шевеления, покачивания. Можно просто держать, как вот держать небо в форме цигун мы держим. Стараемся дышать по возможности плавно.
Чтобы опустить руки, мы размыкаем замок и разводим их через стороны. Это тоже принципиальный момент. Так, чтобы руки опускались, как бы уравновешивая друг друга, чтобы на спину, опять же, не дернуть лишний раз. И последнее здесь положение, это нужно опуститься на спину. Сейчас вот кто не видел, посмотрите так, чтобы сначала как бы нюансы вы видели, а потом сделали. Потому что сейчас ляжете, дальше видно не будет. Значит, нужно лечь так, чтобы ладонь была как можно ближе к колену. Сразу показываю вход, потому что не у всех он пойдет, я уверен, что половина точно не пойдет. Как бы с облегченного варианта. Облегченный вариант. Немножко больше вы заваливаетесь на ту сторону, которая одноименная выпрямленной ноге. Опускаетесь на локоть. Вот так. На локоть. Так. Корпус немножко отворачиваете от ноги, которая согнута. То есть как бы спиной к той ноге, которая у вас сейчас согнута. Спиной. И после этого только пробуйте лечь. После чего я сейчас покажу потом и полный вариант, но это как бы продолжение будет. То есть опускаетесь в этом положении, еще туда смотрите. Если получилось, начинаете разворачиваться. Полный вариант в эту руку, которая одноименная с выпрямленной ногой, за голову, как подушечку, а рукой одноименной с согнутой ногой. Так, чтобы желательно стопа под мышку ушла, а рука на колено. Полный вариант выглядит так. И отдыхаем. Здесь поза отдыха. Пробуем. Кто не может полный вариант, напоминаю, есть половинный, четвертинный и так далее. Владимир Васильевич, колено согнутое, есть необходимость поднимать или лучше просто не ложиться до конца? Не понял насчет поднимать. Оно должно на земле можно лежать. просто его приподнять и тогда лечь, либо оставить его все-таки... Оба варианта можно пробовать. Они в принципе, как бы можно условно считать половинными. Можно поделать и так, в принципе. У кого-то полный вариант получился? Ну, у вас. Так, ну, понятное дело, у кого еще? Ни у кого. И поднимаемся, опять же, сначала на локти опираемся, это важно. То есть на руки, опять же, все через руки идет. На локти опираемся, постепенно себя выталкиваем ладошками до вертикального положения. Ну и теперь повторяем ту же процедуру на другую ногу. Да? Очень плохо. Значит, уменьшать угол. То есть вообще вот все болевые ощущения в связках, это вообще самое неприятное, что бывает. И уменьшаем нагрузку. Меньше рычаг, меньше. То есть в некоторых случаях помогает какие-то подкладывания всяких мягких предметов. И, соответственно, рычаг тоже немножко меняет. Поэтому... Напоминаю, исходное положение, вертикаль. То есть сели, выровнялись, проверили. Вот здесь метод самомассажа вполне себе работает. То есть сели где-то что-то не так. Помяли себя, любя, но интенсивно. Интенсивно любя, да. Там чувствуете, что-то не пускает, значит там можно простучать, помять, потереть. Три основных техники, самых простых. А вот стопа согнутой ноги на ребре должна? Да, на внутреннем, да. Под попой. Просто заведена за таз, ну вот, за таз. Там ничего не надо, с ней ничего не происходит, она как бы естественно ложится. Ничего натягивать не надо, просто лежит за тазом. Первое движение, напоминаю, одна рука одноименная на колено, плечо в перекрест и кусаем себя за носок выпрямленной ноги. Можно еще вопрос? Да? Голеностоп задней ноги выпрямлен или сокращен? Вообще никаких ощущений в голеностопе сзади лежащей ноги быть не должно. Никаких. В смысле, она лежит вот так или вот так? На внутреннем ребре. Вот так. Сокращена или, или продолжает? Естественно согнута.
Я этот момент как-то упустил, но в принципе, я сейчас просто увидел, у нас это пособие есть визуальное. Вон Аня делает способ стропы. Если не хватает рук дотянуться, можно менять рычаг, как я говорил, то есть брать там, куда дотягиваетесь. А можно брать нечто веревочного типа. Стропа, полотенце, всякие такие веревочки другие. Захватываем ими, соответственно, петелечкой такой вот и тянем. Тоже вариант. Второй вариант. Наклоняемся теперь. Опять же, начинаем снизу. Две руки захватывают стопу. Раскатываемся снизу так, чтобы в идеале опустился подбородок. Но если хочется, можно все 2 минуты. Но вот мой опыт показывает, что оптимально чередовать. Полежал, покачался, полежал. Еще что-нибудь поделал, там, подышал, например. Подсогнуть. Повизуализировал. Подсогнуть можно перед ними? Конечно. Можно перед телеком. Если не даешь. С пивом. Оставить банок со столом. Руками поднимаем корпус. Топариками. Руками поднимаем корпус. Наклоняемся боком, для чего мы используем либо более такой облегченный вариант рычаг, выталкиваем рука перпендикулярно выпрямленной ноге, либо сразу заводим ее под бедро, ближе к колену, и наклоняемся. Смотрите, вот эта рука, которая сейчас будет захватывать, да, мы ее не просто сразу начинаем тянуть, а мы сначала ей растягиваем межреберные промежутки. Вот это положение первое, смотрите, это они не для красоты делают, да, это вот это движение вот здесь растягивает. То, что сейчас будет еще сильнее тянуться, сначала мы его растянули, и уже вот в таком более раскрытом положении начинаем наклоняться. Видно вот это вот? Ну вот, раз, и потянулись. И по возможности как можно больше разворачиваемся, смотрим в небо, а не в землю. Вот у вас иначе рука просто в воздухе болтается, тот, кто не дотягивается. Потому что дотянуться-то сложно до чего-то. А вот стропа была бы очень в тему. Владимир, нам надо? Нам подкинуть? Руками плавненько поднимаем корпус. Переходим к положению держать небо. Опять же, сначала замочек, повернулись. И уже тогда только поднимаем вверх руки. Тянем так, чтобы руки были перпендикулярно земле. Размыкаем замок, опускаем через стороны, тоже плавненько. И пятое положение. Отдыхаем на спине. Напоминаю, сначала на локоть. Так легче. То есть пробуем дойти до какого-то варианта. Сначала вот развернулись, опустились на локоть. Спиной к ноге, которая согнута, только тогда пробуйте уже опуститься ниже. Получается, идем ниже. Не получается, можно в этом положении остановиться и там шевелиться. Если получается, опускаемся, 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 пока, если получается полностью, разворачиваемся спиной так, чтобы лежать на... По возможности стопа согнутой ноги как можно ближе к подмышке, а пальцами тянемся к колену.
Поднимаемся, опять же, опираясь на ладони. Плавненько, не спешим, без резких движений. Это принципиально. Если почувствовали, что где-то что-то явно заклинило, разминаем тут же. Растираем, разминаем, простукиваем.